хорошо выглядите, мистер Берн. В последний раз, когда я вас видела, вы были так возбуждены. Это травяное пиво. Я люблю травяное пиво, а вы? Привет. Привет, мам. Помнишь Анжелу? Да, конечно. Я забыла предупредить, она останется на ночь. Мне так неудобно замываться. Перестань, я думаю, он забавный. Для тебя он просто очередной парень, который хочет трахнуть тебя. Но для меня это человек, с которым просто невозможно жить. Нет, это с твоей матерью невозможно жить. Она просто дура. Но твой папа просто лапочка. Заткнись. Но это так. Если бы он немного поработал над собой, он был бы супер. Заткнись. Хочешь сказать, что ты никогда не пялилась на него, когда он ходит в трусах? Спорим, у него большой член. Ты выводишь меня из себя. Если бы он подкачал грудь, руки, я бы точно трахнула его. Точно. И я бы сосала его большой толстый член, а потом я трахала бы его, пока его глаза не вылезли на лоб. Тихо.